Дети читают стихи лабиринт.ру. Немыкин Вова, 5 лет. Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети, стонет земля, когда лутся снаряды, матери плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа, гибнет планета. Ну неужели вам нравится это? Война — это боль, это свет, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое-то время лихое. Где бывает война? Никому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем на себя, а вы никогда не